Ремонт с дизайн-проектом или без? Конечно же без, так как приводит к хаосу и к лишним затратам. Делать ремонт с разными мастерами или со строительной бригадой? Делать ремонт, да еще с разными мастерами, за которыми нужен постоянный контроль. Вы тратите свое время и нервы. Оставить электрику от застройщика или сделать новую? Оставить электрик от застройщика, когда он использует некачественный материал, Датчики протечки устанавливать или не устанавливать? роковой ошибкой будет не устанавливать датчики протечки и самое главное рисковать своим и соседским ремонтом.